А на самом деле считаете, что в России нет унитазов, стиральных машинок и всего остального? Не, ну это же бред, ну как нету? Вы хотите сказать, что в Москве, ну в Москве, не в Московской области, все ходят под землю в канализацию? Нет, понятное дело. Речь идет о тех людях, которые живут в маленьких деревнях, и не только деревнях, в городах, где отсутствует действительно канализация. Это подтверждает также Российская государственная статистическая организация Росстат. 25% населения, то есть четверть от всего населения, не имеет канализации дома. То есть, ну, она полностью отсутствует. Я бы сказал, это центральная канализация. Нет, это там не написано по поводу центральной канализации. О, Допустим, я живу в деревне, а у меня нет же... Хромает. Смотрите, я же не утверждаю, что центральная. Я говорю, что статистика говорит. У меня дома, ну, не у меня дома, а у бабушки в поселке. Также нет центральной канализации, потому что ну, у нее есть своя яма. Куда ежегодно вот. приезжает. Я говорю, что говорит статистика. Она говорит, что у людей нет канализации. Не центральной, а канализации. Ну, я думаю, что центральный. Ну, Можете после разговора зайти на Росстат, прочесть или вписать просто в интернете. 25% граждан Российской Федерации без канализации. В сестве чего? Именно из-за этого люди и утверждают, что у России, у россиян нету там туалета, стиральной машины и так далее. Ну, 25% от населения. Это большущее количество граждан Российской Федерации. Это получается 30, 35 миллионов. Ну, я хорошо, услышал, я услышал вашу поли по эту позицию, но я что говорю, я считаю, что это центральный про Именно про центральную указано, а не. Вот, в общем потому что, ну, я думаю, единицы остались, у кого, как говорится, осталась выгребная яма. Ну, есть, смотрите, я не говорю за государственные СМИ, типа там РИА Новости, газета.ру и так далее. Возьмите локальные СМИ там той же самой Башкирии или Бурятии. Вы увидите. Как в локальных СМИ показывают ту проблему, которая у людей есть не только в поселках, деревнях, но и в городах. Вот. Где Нет. просто не подключено ничего. Ну, потому что никто не инвестирует в развитие инфраструктуры. То есть в локальных СМИ вы можете это найти. Ну, согласитесь, каждый житель может сам себе сделать канализацию. Зачем ему вот я говорю в деревне живу, я сам себе сделал что там канализацию. Uh -huh. И я также думаю, что она есть в Башкирии везде. Я думаю, что ее нету, знаете, где, где на крайнем севере, где э, мерзлота. Вот там я согласен, что ее нет. За сколько вы вот провели? Э, сколько вам стоило вот подключить вот эту канализацию к дому? Сколько вы денег потратили? Ну скажем, пускай ну, 20-30 тысяч. Это лишь дыра работает. Правильно я понимаю? А? Это просто выкопать яму и все. Ну, поставить же железобетонные кольца и провести трубу к ней. И все, вот, пожалуйста, пользуйся. Это в каком регионе? Ну, Владимир Владимирской области. Владимирской области. Смотри, не балуй. Не-не-не. Если ребенок будет появляться, я переключусь сразу. Ну, правильно. Это лишь стоит дыра. То есть, обычная дыра, которая позволяет провести канализацию. Я с вами полностью согласен. Есть такая цена во Владимирской области. Это если вы берете э, самое простое. То есть без... Ну, там... Что там? Выкопать, поставить, допустим, три железобетонных кольца, крышку сверху, и подвести к ней трубу от дома до колодца. И все, вот пользуется. Вот центральная цена, вот к Я помню... Которая там раз там, месяц, два, три, полгода приезжает, тебе откачивает машину. Полностью с вами согласен, есть такая цена. Это также, я считаю, что и в Украине у вас так, точно так же деревне М -м. Так это яма это не канализация. Чему это канализация? Не, это яма. Канализация, она дополнительно туда устанавливается в большущий такой бойлер, который вмещает все и не выпускает наружу плохой, плохой запах. Вот. вот эта функция, я просто не помню, как она называется, по умному. Вот эта функция, Фертик. возможно, септик. Фертик. Возможно, септик, я не знаю. Вот эта функция, она дорогая, я знаю. Она дорогая везде. Ну а чем вот, допустим, который я объяснил, чем она, как говорится, дырка или еще что-то? Ну канализация, к которой можно подключить стиральную машинку, также, и туалет поставить, и все будет смываться в эту... Как соводится, и в который я тебе говорю раз там в полгода, или раз в месяц, все зависит, как ты пользоваться, часто больше. Смотрите, вы говорите, вы говорите по поводу ямы. Яма действительно, ну я бы не сказал, что для некоторых россиян она дешевая, там до 35 тысяч рублей. Я говорю, у тебя в Украине точно так же. Но чтобы... Деревня. Чтобы, смотрите, чтобы э, подключить полностью все это к канализации, это у людей должен быть также и туалет внутри дома. А у людей ага. у людей проблема на России, что они делают дырку маленькую, ну я как маленькую там нормальную и ставят деревянный туалет. Я об этом говорю. В Украине, я слушайте, я даже не не знаю, есть ли такие ситуации, чтобы где-то у кого-то в Украине не было хотя бы канализации. Ну, ну я. Ответ от, от, от любого города, деревни, все точно так же, как в России. Я из деревни, Черкасская область, до Киева получается 186 километров. Маленький 9 городок, вот, ну, э, uh -huh. городок, грубо говоря, хотя это не город. Вот, я не живу в многоэтажке, я живу в частном доме. На улице есть туалет. Плюс не, э, центральная канализация есть, есть своя собственная канализация. Так это еще было сделано еще во времена, когда э, дедушка строил этот дом. У меня по соседству я не слышал, чтобы у кого-то не было канализации. Я тебе точно так же могу сказать, что я живу в деревне, где у меня 800 человек. И я родился уже, входил в туалет в обычный туалет, не в дырку, как ты говоришь, а ходил в туалет, не 40 лет. Так я же вам не говорю о том, что у вас в селе нету, в деревне. Я говорю о том, что говорят и показывают локальные СМИ других республик, типа Башкоркостан, Бурятия, Хакасия, где у людей проблема заключается в том, что они не могут себе позволить канализацию дома, чтобы все это подключить, потому что, во-первых, нету денег, во-вторых, у них уже давным-давно стоит деревянный туалет на улице. У вас я вижу. У вас ну, может он... быть, я говорю, им может быть, удобнее ходить в этот туалет. Я говорю, но я также не могу заставить мыться, если у него такое обычай жизни. Ну и также у этих, я говорю, ну не, не может быть, что человек не может найти 20-30 тысяч, провести канализацию. Смотрите, я, я же не у... Я знаю, что у вас там с вашим вот ремонтом, в принципе, нормальный ремонт, нету туалета, это глупость. Я говорю о тех людях, вот, о которых вы также говорите, у которых действительно этого нет, и у них деревянный туалет на улице. Таких 35 миллионов, плюс-минус по статистике Государственной статистической организации Росстат. Украинцы, когда об этом говорят, ну, когда россияне шли на Киев, в большинстве случаев там была бурят, ну, десантура и, и в большинстве случаев были буряты. Все видели большое количество разных видео, фотографий, где они просто везут туалеты, везут там ноутбуки. Некоторые снимали пластину с бронежилета и ложили туда макбук. Ну ладно, типа он его не включит, но где-то там на запчасти может продать. Вот. На на это я так же сам могу ссылаться. Ну, типа, окей, это факт. Но я же не утверждаю, что вся Россия такова. В Москве, в Москве, в ну, в офисах. Ну, прошу прощения, ну это может быть один из миллионов бурят какой то вам попался на видео. Вы это засняли, все кто-то видел, и все думают, что бурят все такие. Ну это же украинцы есть, такие же, допустим, один из миллионов, который там тащит или еще что-то. Ну нельзя же судить по одному человеку всех украинцев, всех бурят. Где эта информация? Просто вот представьте, ну представьте вот, допустим, образа, я нахожусь там в Украине, в Бакопе, вот, допустим, в соседнем магазине, это, в квартире, в доме я взял стиральную машинку. Куда я дальше? Куда? В Бакоп потащу. Э -э, смотрите, по данным последней переписи населения у 10% домохозяйств, туалет на улице у 10%. 25% дополнительно еще имеют туалет и дома. То есть даже 10%, 14 миллионов россиян проживает без туалета внутри дома. Это э, ссылается в ваш банк э, Тиньков. Это статистика за пер... 1 июня 2023 год. Ну, ну. А банк при чем там? Ну ладно, смотрите, тогда РБК. А как он приводил как он проводил Понятно. перепись? Вот скажите мне, банк э, По данным последней переписи населения, это не они проводят перепись населения, они ссылаются на, ту, на тот перепись населения, который в России проходил в 2019 ага. году. Или та же самая информация вот от РБК, Риа Новости, Росстат вот назвал ага. долю россиян без доступа к канализации 22,5%. Ага. 2019 год также, ну, они ссылаются уже сами на себя, растут. Это же не информация, а, которую я, я там нашел в телеграм-группе. Возможно, есть, я говорю, я не спорю, что и таких людей нет. Но есть, я думаю, что это больше где-то к северным районам. Либо далеко отдаленных от цивилизация. Также вот у нас, допустим, в Якутии, где какой-то машин, там у них вертолет раз в полгода прилетает и... Ну... Это вы говорите о маленьком острове, это не Якутия. Не, не вот Это не Якутия. Ну, Якутия, допустим, там уже у них между гра... селами, там по 20 по тридцать километров. Там э, только на лених ездит да, на этих, как его, в снегоходах, и вертолет прилетает раз в полгода. За каким -то тяжелым больным? Ну там нет никаких дорог, условий для жизни. Вот, смотрите, я согласен, что там я есть. Да, я даже вот нашел информацию, я просто вписал в Московской области нет туалета, и вот есть большое количество разных как видео, то есть репортеры приезжали и снимали издания, так и ну типа СМИ, которые ссылаются на вот эту всю информацию. Вот десятиминутное вот. интервью, где россиянин говорит, что их дом отключили от канализации, в связи с чего они ходят, ну, типа, куда-то там за Ну, согласен, кто-то пожаловался, что его отключили от центрального этого канализации, и вот он пожаловался. Не, не Нет, вот, я, вот, Общественный я, говорю, я поверьте, я вот уверен на сто процентов, что есть такие же люди в Киеве, что у них нет центрального канализации или еще что-то, и они ходят в дырку, так называемый. Есть, скажем так, знаете, как я вам скажу, а, не аморальные люди, а эти, социально, социально неустойчивые, ну, Лишь бы выпить было, какой тут про говорить? Я согласен, что и в Москве есть такие, и в Киеве есть, и в Беларуси есть, и везде они есть такие. В любой стране и в любом городе. Я okay. э, вот смотрю информацию по поводу Киева. Здесь говорится о том, что ну, все, что было построено еще со времен Советского Союза в Киеве, везде есть центральная uh -huh. канализация. Ну, я не буду утверждать или там пытаться опровергнуть ту информацию, что новые ЖК, которые по комфорту лидируют среди всех стран Европейского Союза, Европы, вот действительно уровень комфорта очень большущий, что они сдают дома без центральной канализации. Ну нету такого. Ну я согласен, согласен, согласен. А да? думаете в России такие же? Дома сдают без канализации, я, что, я допустим, не... высотку поставили, а рядышком я... э, дырку я сделали, не говорю, деревян... Смотрите, я не говорю, что в Москве, в Москов-Сити, в офисе люди спускаются в канализацию и там делают свои дела. Я говорю о той информации, которая происходит и исходит из локальных местных СМИ. РИА новости РБК, Газета.ру, они не будут говорить согласен. о том, я, я говорю согласен, что есть такое. Я я такое. Большущее количество я говорю... россиян. Именно из-за этого украинцы ссылаясь на вот эту, ну вот эти события, которые россияне делали в Киевской области, там в Буче, в Верпине, вот, когда воровали все подряд, они на это могут в полном праве ссылаться и говорить, что россияне живут без туалета, ну потому что то, что они все вар... Да. Ну Увидели одного бурята, то, что он тащил толчок там или еще что-то, куда-то и все, и все. Теперь решили, что все буряты такие, и вся Россия такие, что э, ходят в дырку. Послушайте. Вот была информация, как у одного человека укра... у нас в Украине есть э, АЯПС, Это большущая система умного дома. Вот, и у человека с Ирпеня, Бурят, кстати, или Якуд Бурят, наверное, я не знаю, пускай, просто россиянин, он просто эту камеру, ну, я не знаю, зачем, она подключается по интернету, вот. Не знаю. Он ее взял, подключил, я не знаю, как, к интернету у себя дома, и тип, ну, просто сидел, смотрел в течение двух недель, чем занимается его семья. С камерой, со звуком. Позже, когда он это увидел уже в ТикТоке, в он ее выбросил. Можете вписать. Вот. Якут... Я согласен. Я у... такое, Согласен. Я же не говорю, что у нас все идеально. Есть такие люди у нас. Но просто когда общаешься с людьми, они начинают вот, ну, прям кому-то думают, что вот украинцами общаешься, Они думают, что вот блин, даже я лишен такого, что в горшок ходить. Пока, я, пока что унитаз не верит. Я, Просто я, такое мнение, что говорю, одного видели бурята там тащил унитаз. Все все буряты где-то. Дырку поет, вся Россия такая. Смотрите, ну, я вам отвечу так: мнение. два года общаюсь, вот в чат рулетки. Я не задаю там вопрос: покажи туалет и так далее. Тем более, если вижу, что у человека нормальный ремонт. Но вот когда мне попадаются люди, россияне, да, из России с плохим ремонтом, ну как, ну, типа советские еще бабушки на ремонт, где помазано просто белым а. по сне. Я им задаю вопрос, покажи туалет, он выходит на улицу. Это у меня было несколько раз. Или как мне попался бурят, вот, вот была история, что бурят. С чайник электрический без подставки. Я решил разогреть воду на этом, ну, на газовом котле. Вот и там как произошло? Ну он сгорел. Ну я думал, что ну типа это просто пропал фейк вброс и так далее. Мне попадается тип, он из Башкортостана, не из Бурятии. Вот я ему задаю вопрос, у тебя есть электрический чайник? Он мне отвечает, ну что, да, есть у него чайник, все дела. Я говорю, покажи мне его. Он мне его показывает, говорю, как ты его подключаешь? Ну, говорит, ну я в розетку вставляю провод и включается он. Я говорю, ну как, покажи мне. Он берет подставку, включает, ставит чайник. Я говорю, так это у тебя подставка? он мне, знаете, что отвечает? Это у меня видео даже есть на YouTube канале пятиминутное. А я не знал, что эта подставка, и она была в этом, в коробке. Он мне ответил, что он думал, что это у него дома лежало. То есть, когда я общаюсь с такими людьми, которые не понимают, как, что происходит, я, в принципе, могу представлять, что действительно есть люди, которые действительно и думали, что оно работает по-другому. Или как э, бурят э, стиральную машинку, через Беларусь они тогда передавали, есть даже видео с камер. Он передал стиральную машинку себе в деревню, где-то там в Бурятии, вот, и жена ему писала и задавала вопрос, как ее подключить, если у нас нету канализации. И он сказал, положи ее просто на спину, на заднюю часть, налей воду и барабан будет крутиться. Ну это... Еще раз, еще раз. Вот, как вы считаете, допустим, где-то а, в Исчерниговской области, да, ведь сказали, вы находитесь. Еще раз. Я говорю, в Исчерниговской области, да? Вы Черкасская, Черкасская, это а, Черкасская, Черкасская, это центральная А, Черкасская, Черкасская. Как вы считаете, вот, допустим, где-то э, в Сумской области, э, на крайне, допустим, между там, Россией и Сумской областью, какая-то деревня, скажем так, на 50 человек, думаете, там таких же людей нету, которые, как говорится, ходят в и не знают, что такое, допустим, э, ведут всю жизнь, аморальный образ жизни какой-нибудь, но... И думаете, что они знают, что такое электрический чайник? Я думаю, что поверьте, в Украине есть такие люди. Я могу вам ответить так. Я могу поверить в то, что некоторые бабушки и дедушки не пользуются стиральной машинкой и по сегодняшний день стирают вручную. И они могут не да. знать, что такое стиральная машинка. Но это дедушка, бабушка, 70-80 лет. Да нет. Но, но не парень 25-30-летний, который передает вот эту стиральную машинку и не понимает, как должно происходить, ну вот это то, что, к чему мы привыкли. Включил на кнопочку, забросил э, там, одежду, и все, и да, стирается. Да. То есть, ну типа вы сравниваете в селе забитом бабушку, дедушку, и молодежь из России тоже из села. Ну нет, ну вы поверьте, я думаю, что и в Украине есть такие же люди, как низкообразные, где-то в деревне, там на 50-60 на человек образно там живут, Живут, которые в, скажем так, из семьи, где ну низкой социальной ответственностью. Ну, я думаю, что такие тоже люди есть, поверьте. Я не думаю, что вот только в России такие находятся, а в Украине прям все шикарно. Смотрите. И в Беларуси есть, и в Казахстане есть. Ну, у меня у бабушки есть такие люди. Моя бабушка привыкла стирать вручную по сегодняшний день, ее 86 лет. Хотя мы купили. Стиральную машинку подключили, она ею не пользуется. То есть мы приезжаем к бабушке, сбрасываем все в Вот. Но они, оно у нее есть. Она просто не привык, ну она не хочет, как это правильно сказать, она не хочет работать в вот этом современном мире. Все, ну типа 86 лет, она свою жизнь прожила, она будет делать то же самое. Но это бабушка, я говорю о молодежи. Ну тип передает стиральную машинку жене, такой же, там 28 лет ей было, если не ошибаюсь. Где-то нашли ее в ВКонтакте. Вот. И она, услышав ответ от своего мужа, который свалил эту стиральную машинку, ложит ее на спинку и барабанчик закрутила. Да, это удобно, я соглашусь, чем в миске, потому что оно крутится. Но чем думаешь стиральную машинку и передавал в дом, который не имеет подключения? не знаю. Я говорю, я вот уверен, что в Украине есть такие же люди, поверьте. Если вы уверены, найдете, в следующий раз с вами пообщаемся. Будем прощаться. Все. Давайте, До свидания. удачи.